кровавый день, в 10-е число, на белом скакуне ворвется всадник. Он вызовет на бой земное зло и приведет святой табун на праздник. Притянет лунный луч к долине грез, смешает краски дня и ночи в чаше и соберет смолу из падших лоз, чтоб напоить обугленные пашни. Поставит стражу у больших ворот, отсеивая плевела от зерен, пуская только чистых в светлый грот, наполненный живицей и озоном. Он мертвых предоставит мертвецам, а выживших просеет через сито. Для тех, на ком не выявит лица, оставит выход в прошлое открытым. В желток вселенной поместит ковчег, взобьет небес пуховую перину, как первый нисходящий человек, он станет богом не наполовину.